Василий Бородин, Москва. Голое деревце везет в троллейбусе старик, и музыки ни в нем, ни в нем, ни в нем музыки нет, ни в деревце, ни в старике. Троллейбус тих, как смерть. Корни в пакете белом спят, как да не уснув смерть, и морось, морось точки врозь. Как дождь, старик, дорог, капли одной, с веткой одной, встретится у метро. Валерия Демина. А в тесном мире золотом цепочка воздуха длинна, она не вся, она потом, как тишина, или ладно, топот рек, чудесный проводов, слезы, растущий в землю человек ветвей грозы, туман по выжженным стволам суд, у утра тронь лица росток, так ум у песни пополам разбег восток. Что летит из пули в пулю, и из песни не поет, и протянутую пулю, как цветок, цветку дает, а потом война кончается, небо медленно качается, осыпается живыми, без вести людьми, и они смотрят каждый свою травинку. Трамвай, как любящая снег трава, чуть острый, и с отражением человек, как окна сестры, как шарф девчонки, мимо грусти пешехода, и за домами солнце черным пароходом, а год, как перышко одно, длиной с мизинец, и воробьиное оно, как сквозь корзину ветвей летящий солнце мяч, уже и поезд, и дальний лес, и крыши мятые, и поле, молчаливый кузнечик среди оркестра в партитуре, вот в этом соположении травинок сейчас покой. А в следующих 15 тактах длина дорог.